Ай-яй, лови, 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 лови. Так и тянет его к воде. Чёдрик грязный. Что готовим? Карамельку, чтобы сделать прикольные штучки. Как написано? Смотри, Калыся, это твой братик.
английская овчарка встречается раньше во всех штатах Америки. Их выявили как пастушью породу, особенно полезны в горной местности. Что ты взял перегородишь? Я уроки не сделал. Ты же их сделал? Порылся.
заспавнился. Все распушился. А, его вычесали. Ой, дерьмо. Где мой дым? Иди. И всё. Я же говорил. Я же говорил.
прикольно, и самолет попался. Егорчик. И родители, и дети, и собаки все на свете любят лакомиться этим самым вкусным на планете. Кушать Съесть. мясо интересно, вкусно и полезно. Чтобы мясо получить, нужно тетку замочить. Ля-ля-ля.